Каким образом можно купить хостинг? Если вы даже пройдете по этой ссылке, которая сейчас есть на данном форуме, предположим, вот на хостинге здесь, мы нажимаем на эту ссылку, и вы попадете в интернет-магазин хостинга. Здесь есть разные предложения. Вы, конечно, можете изучить, посмотреть их, но самый низкий вариант по цене, самый недорогой хостинг, это за $5. Вот цена. Каковы условия? Это 1 гигабайт хостинга. К нему будет приложен один сайт-конструктор, ну, по-английски InBuilder. На 1 гигабайт хостинга здесь также можно создать 5 сайтов. Конечно, вы понимаете, что покупка сайта, доменного имени, это отдельная оплата. Просто на один хостинг можно положить 5 сайтов. По идее, этого достаточно, чтобы начать хотя бы вот первые какие-то серьезные шаги в интернете. Давайте покажу, как покупается хостинг. Естественно, вы должны нажать вот на эту кнопку «Купить». После того, как вы нажимаете на эту кнопку, у вас появляется здесь цена продукта. Вот она, $4.99. Или вот. И жмем дальше на «Продолжить». Здесь основная идея соглашения в том, что при перечислении денег с пластиковой карты у вас деньги будут сниматься в автоматическом режиме. Внимательно почитайте текст при покупке домена, но этот режим можно будет отменить, и вы также можете в ручном режиме делать платежи, если, конечно, вам автоматический режим не нравится. Эти платежи можно делать и в ручном режиме. Здесь все это прописывается. Вы соглашаетесь с этим предложением, и у вас тут появляется страница для заполнения. Обратите внимание, нужно будет заполнить латинскими буквами. Заполняйте все данные, которые там есть. Субдомен, хочу обратить внимание, здесь пропишите свой ник, который вам будет нравиться. В данном случае у меня это SIPDAY. Это мой личный субдомен. Когда я регистрировался, я прописал именно этот ник. И дальше. Здесь есть разные варианты оплаты. Кредитная карта. У кого есть аккаунт в Kiwi, можете проплатить через Kiwi, AlertPay, либо Google Checkout. Вот эти варианты вы можете использовать. Но в данном случае я для себя использовал вариант оплаты через кредитную карту. Заполняйте номер карты, дата окончания, месяц и год. И здесь прописываете код. И завершайте заказ. После того, как вы нажмете завершение заказа, вас перебросит в бэк-офис. Бэк-офис изнутри выглядит вот таким образом. Здесь вы в панели управления выберите раздел домены, чтобы проверить, купили вы или нет. Факт покупки вы должны там зафиксировать. И направляетесь на управление доменами. Нажимаете левой кнопкой мыши. В данном случае у меня тут куплено 2 домена. И сумма оплаты также тут прописаны. Дальнейшие действия, как активировать вот эти домены, на следующем уроке. С вами был Сергей Майнагашев.